Привет, меня зовут Саша Акимов, и сегодня у меня для вас ролик про объектив Sigma 19 мм f2.8 Art для байонета Sony E. Точно такое же стекло я некоторое время использовал на Micro 4 третьих. Там, правда, получалось довольно странное фокусное расстояние с двойным кроп-фактором, ну, то есть 38 мм, что-то среднее между 35 и 40, но в целом объектив показывал себя хорошо, несмотря на это. Ну, вообще-то по понятным причинам он себя хорошо показывал. Все-таки он изначально посчитан под APS-C формат. И на микре у него просто отсекались края, которые как раз проблемные. Так что с резкостью, четкостью и отсутствием хроматических аберраций там было все в полном порядке. И вот спустя годы мне захотелось попробовать его на как раз таки кропнутых соньках, как он себя показывал, посмотреть. Во-первых, мне просто стало любопытно, как он себя будет вести. Ну и во-вторых, мне опять же стало интересно, можно ли добиться какого-то, возможно, создание дешевого аналога Ricoh GR, если соединить вот этот недорогой, очень недорогой объектив с какой-нибудь, опять же, старенькой Сонькой, там хотя бы на 16 мегапикселов. Просто бытует подобное мнение в среде не самых, прямо скажем, одаренных умом людей. Если давно смотрите мой канал, думаю, уже прекрасно понимаете, что я очень люблю фокусное расстояние 28 мм, ну и его там эквиваленты, аналоги на других кропах, то есть там и на дважды кропе, и на 1,5. И также я люблю компактные камеры, у которых этот объективчик на 28 мм является фиксированным. Соответственно, на канале имеются ролики про все Ricoh GR актуальные, то есть там Ricoh GR 2, в принципе он от первого отличается только там наличием Wi-Fi в основном, Ricoh GR третий, который до сих пор считается актуальной моделью, и также даже у меня есть на Ricoh GR Digital 4, у которого еще была матрица 1 на 1.7. Также есть обзор достойного конкурента его, Nikon Coolpix A. Ну и, конечно же, обзоры на компакты от Fujifilm, это X70 модель, более старая, и чуть посовременнее с байеровской матрицей XF10. Я даже благодаря тому, что подписчики мне давали вот подобные камеры на обзоры, и Leica Q обозрел. Это вообще полный кадр, достаточно дорогущий, но сильно разочаровавший меня во многом. Но все это даже сейчас, многие из них, этих камер, уже подустарели, но все равно они очень дорогие премиальные компакты, на которые нужно понимать, надо тебе вообще это или нет, насколько эта камера пригодится тебе, прежде чем ее купить, в общем, 10 раз подумаешь. Другое дело, если взять какую-нибудь недорогую старую Соньку, как я уже сказал, у меня NES 6 будет для примера, и взять вот этот недорогой изначально, а сейчас вообще очень дешевый на вторичке при продаже, он вообще копейки стоит, объективчик 19 мм от Sigma. И, собственно, собрать из этого такой комплект, который был бы, наверное, на бумаге, да, там как-то гипотетически аналогичен по своим каким-то свойствам вот этому премиальному какому-нибудь компакту типа GR. Но это мы увидим, добравшись уже до просмотра картинок. Получился ли у меня такой же экспириенс, узнаем. Но я напомню сейчас, пока ролик, собственно, толком не начался, что у меня вообще-то есть Boosty, вы можете помочь каналу, потому что всю технику я покупаю в основном сам за свои деньги, и в том числе и объективы тоже. Этот объектив я в порядке эксперимента приобрел. И сейчас он, кстати говоря, так как обзор на него уже готов, продается у меня на Авито. Ссылка, кстати, на мой Авито также будет в описании сразу же после Boosty. Посмотрите. Ребята, может быть, что-то вас там заинтересует. Ну, а для начала, до того, как мы приступим уже к детальному обзору самого объектива, нужно разобраться, что он из себя представляет и как позиционируется. На нем по какой-то причине есть шильдик с буковкой А, что означает принадлежность к серии Sigma Art. И это типа топовые стекла, как правило, там с 9 лепестками диафрагмы, с большой светосилой, с высочайшим оптическим качеством и так далее. Хотя этот объектив полностью копирует оптическую схему ранее вышедшего объектива EX из серии, тоже абсолютно идентичного по характеристикам, 19 мм f2.8. Там просто корпус отличался, изменения, в общем-то, только косметические, внешние. Да и то я бы не сказал, что
что глянцевый пластик это как-то очень практично или красиво, потому что он, ну, собирает отпечатки, царапается, да и выглядит просто не особо приятно. Но, тем не менее, в том же дизайне были выпущены также вот в этой небольшой серии еще два объектива. Это были Sigma 30 мм и Sigma 60 мм, также с диафрагмой f2.8 и тоже для двух байонетов. Это Sony E и Micro 4 третьих. И у них также качество материалов, дизайн, оптические схемы, количество лепестков диафрагмы, светосила. Все слишком сильно отличается от того, что мы привыкли видеть у арт-объективов, не в лучшую сторону. Я думаю, что эта небольшая линейка легких и недорогих объективов была приписана к арт-серии, ну, чисто номенклатурно, вот просто для галочки. По большому счету отношения она к арт-стеклам большого не имеет. Качество у нее неплохое, но это чисто такой вот, как называемый у нас сейчас там DCDN, наверное. Ну да ладно, давайте уже объектив покрутим в руках, повертим по-всякому и разберемся, что он из себя представляет. Объектив маленький и легкий, корпус у него, конечно, из пластика, но очень качественного, я имею в виду по прочности. Правда, за каким-то хреном дизайнеры сделали кольцо фокусировки из глянцевого пластика, который за секунду уже собирает какие-то мелкие царапинки, отпечатки, и вообще выглядит крайне неопрятно, неприлично и омерзительно. Как понимаете, байонетное крепление здесь из металла, хотя резинки, к сожалению, здесь никакой нет уплотняющей, то есть влагозащита у объектива отсутствует. Светофильтры устанавливаются сюда на 46 мм. В комплекте также еще идет очень приличная бленда, такая достаточно крупная, тоже из очень хорошего плотного пластика, не дешманская. Все достаточно круто сделано. Впрочем, она, ну так, слабо защищает от засветок. Ну и также, если объектив потрясти, то можно услышать внутри дребезжание. Но это нормально. В выключенном состоянии просто блок линз может слегка двигаться внутри, так что ничего страшного. Ну а сейчас мы с вами посмотрим и разберемся, как обстоят дела с качеством картинки. Сразу хочу сказать, что объектив обладает очень хорошей резкостью, детализация просто прекрасная, и этот объектив ну просто отлично подходит для съемки каких-либо пейзажей, архитектуры и тому подобного. То есть это то, что надо для таких вещей. Единственное, что да, конечно, на максимально открытой диафрагме у него углы абсолютно дерьмовые, резкость там только в центре кадра, но постепенно, как только ты прикрываешь, постепенно линейно выравнивается у тебя резкость по полю кадра, начиная с f6.3 все вообще более-менее ровненько. Да, углы чутка еще остаются слабоватыми, но уже терпимо, то есть там ничего такого суперкриминального нет, и до f13 там вообще все нормально. Наилучшим образом картинка, конечно, выглядит где-то на диафрагме f8, то есть там максимально выравнивается все изображение, у тебя центр чуть-чуть начинает ну, чуть похуже выглядеть, но зато углы с ним соотносимы по качеству. Края же кадра даже на прикрытой диафрагме все равно продолжают страдать немного от хроматических аберраций. Ну да, хроматические аберрации, конечно, присутствуют, но их не очень большой объем, их не очень много на прикрытой дырке, с ними легко справиться на постобработке, то есть прям убираются буквально там в один клик легко. Но вот если на открытой дырке снимать, то прям все, что чуть-чуть от центра отходит, все будет довольно сильно залито хромотой, и фиолетовая кайма прям очень-очень выраженная. Но опять же в сложных сценах, то есть в какой-то
спокойной обстановке объектив не выказывает каких-то прям совсем запредельно ужасных показателей по хроматическим аберрациям, как это, например, было у объектива Panasonic 14 мм f2.5. Там вообще просто кошмар. Но здесь такого нет. Также отмечу, что у объектива очень хороший микроконтраст, и он реально очень близко фокусируется. Ну, 20 сантиметров, довольно неплохой показатель. Ну и неплохое увеличение, опять же, он имеет для такого ширика. То есть можно такие вот почти что макро снимки делать. Не совсем, конечно, макро, но вполне приличные снимки с близкого расстояния на него получаются. Там с детализацией все в полном порядке. Но опять же, стоит прикрываться хотя бы до f5.6, потому что на максимально открытой диафрагме f2.8 у вас будет немножко циановые каемочки на контрастных каких-то границах объектов. И бокешка при этом при близкой такой съемке очень приятная, мягонькая, растушеванная, несмотря на то, что здесь всего лишь 7 лепестков диафрагмы. Понятное дело, что каких-то стандартных портретов ты на этот объектив, опять же, не поснимаешь, светосила невелика, широкий угол, в общем, все понятно, какого-то размытия ты не получишь. Но зато это мое любимое фокусное расстояние для стрит-фотографии, потому что как раз 19 мм на APS-C камере получается приблизительно 28 мм. На не самом шустром Nexus 6 он отлично показал себя по скорости фокусировки, то есть на 6000-х камерах, естественно, от Sony он лучше себя бы показал, то есть он гораздо быстрее бы фокусировался, ну а так он, в принципе, и даже на такой старенькой, одной из ранних с гибридной фокусировкой камер неплохо фокусируется, довольно быстро прогон линз делает, причем шума никакого не издает, здесь линейный мотор установлен, то есть он, в принципе, беззвучно, быстро фокусируется. Одним словом, он хорошо себя показал при съемке от бедра, то есть вот стрит-фотография какая-то такая, не глядя в камеру, ему, в общем-то, вполне по силам. Ну и вообще для стрит-фотографии такой объектив более чем неплох. Но, правда, несмотря на то, что я использовал объектив с блендой, он все равно умудрялся каким-то образом при боковой засветке или при контровом свете ловить блики довольно неприятные. Это, наверное, не самые худшие блики, которые я видел. То есть у каких-то более дешманских или у каких-то более, не знаю, убогих с херовым просветлением стекол я видал блики и похуже. Там вообще просто все с всеми цветами радуги сияло. Тут они такие блекленькие, но, тем не менее, блики достаточно заметны. Также и при жестком контровом свете иногда бывает заметная потеря контраста. Особенно, конечно, на открытой диафрагме тут вообще страшно смотреть. Sigma 19 мм f2.8 Art – это достаточно неплохое стекло, у него есть недостатки, есть какие-то слабости серьезные. Ну вот в общем и целом, если так посмотреть и отвлечься от каких-то сложных ситуаций съемочных, то в целом, да, это неплохое стекло, оно, конечно, не подарит тебе, как казалось, экспириенса тот, который дарит тебе Ricoh GR или даже какой-нибудь Fujifilm X70, потому что, ну, здесь действительно все-таки оптическая схема как-то
похеровее, просветление похуже, диафрагма, ну, как бы не так крута и так далее. То есть, ну, в общем, куча всяких мелких недостатков у него имеется, но для Соньки, если тебе вот прям необходимо это фокусное расстояние на Sony E байонете кропнутом, да, то здесь вообще это, наверное, лучший выбор, потому что у самой Sony есть более компактные блины 16 мм и 20 мм, тоже со светосилой f2.8, но они прям сильно хуже по качеству изображения. 20 мм похуже и при этом подороже даже сейчас на вторичке, чем Sigma, причем сильно дороже, раза в 2, но при этом по качеству он вообще как бы не выигрывает нифига. Единственное, что внешне, да, он более приятный, но он зато медленнее фокусируется. Также есть еще 16 мм f2.8, тоже от Sony. Ну, во-первых, это довольно широкий угол получается, уже в пересчете 24 мм, со всеми вытекающими, такими как дисторсия и другие искажения более сильные, бочкообразные. Хоть они и справляются, но у тебя от этого все равно картинку-то корежит. И при этом у него прям вообще ужасные углы, как ты там диафрагму не закрывай, у него прям очень слабые углы, то есть картинки, качество никакое. Хотя он реально копеечный. То есть, если прям вообще совсем уж там по бичу угореть там и нищенствовать, то можно, да, 16 мм взять, но проще пару косарей доплатить и взять уже 19 мм от Sigma и в принципе кайфовать с ним. Ну и да, стекло вот это от Sigma, это не настоящий арт-объектив, ничего подобного, это вообще как бы более низкого уровня стекло, но тем не менее оно сделано очень достойно. Да, у него очень всратый дизайн, мне он прям внешне не нравится, и да, у него в выключенном состоянии блок линз шебуршит и постукивает. Конечно же, опять же, да, у него слабоватые углы на открытой диафрагме, хроматические аберрации у него присутствуют, но при этом этот объектив реально очень резкий, у него отличная детализация, он близко фокусируется, то есть он хорошо себя показывает в стрит-фотографии, он прекрасно себя показывает в пейзажной фотографии, то есть если ты вот используешь его как какую-то маленькую универсальную такую вот единицу для Соньки, то есть нацепил его и пошел снимать там стрит, пейзаж, какую-то отвлеченную фигню, цветочки, ну, примерно как ты использовал бы Ricoh GR. Да, тогда он нормально себя показывает более-менее. Конечно, до Ricoh GR он вообще не дотягивает, ни в коем разе прям вообще ему как до Луны, до тех объективов, которые, да, даже не в Ricoh, даже в каком-нибудь Nikon Coolpix объектив там намного лучше. Но, тем не менее, если ты прям совсем нищий, то можно получить такой вот частично прикоснуться, можно сказать, к подобному опыту съемки. Ну, я надеюсь, вам было интересно посмотреть мое мнение про это стекло. Поставьте лайк обязательно, подпишитесь, если еще не сделали этого. Ну и не забывайте про мою Бусти и Авито. Ну, всем пока, до новых встреч.